Больше всего на море я люблю ловить крабов. Ты уже профессионал настоящий? Да, вот у меня все крабы. Только этот, он еще живой. Ну вот сейчас я покажу. Вот. И вот у меня все маленькие. Вот еще один есть побольше. Ой, поменьше. Это я ему помог нас найти. Я его нашла ему. Когда отлив, настоящая детская радость. Это, конечно же, ловля крабов. Их тут огромное количество, и именно вода, когда освобождает территорию суши, появляются норки, в которых прячутся крабы. Некоторые выходят на поверхность и не успевают спрятаться в норке, тогда они попадаются в руки Артуру и его друзей. Периодически Артур кричит, потому что ему больно. Скажи, какой у тебя укусил? Вот этот. Вот этот, который расставил свои клешни голубого цвета. Больно ущипнул? Ну, не очень. За палец? Ну, ты уже привык, да, я как понимаю? Я до сих пор их боюсь, а ты уже такой смелый. Хватаешь их, больших, маленьких. Это стоит того, Артур? Они щипаются, и все равно их стоит ловить? Да. Какой отличный краб. Крабовая дорожка для тренировки хождения боком. Устал. Но не только крабы попадаются нам, бывают и раки в своих домиках, которые так и называются раковины. Самый большой краб, которого поймал Артур, это он. Итак, скажите, только одна клешня у него, да? Ну, та должна отрасти. Смотрите, на задних лапах, у некоторых просто 4 лапы, а здесь специальные плавники, да? Одна клешня. И полно крабов. Ну и полно маленьких, конечно, все в мутной воде, не особо видно, но крабы тут ловятся просто постоянно. Сегодня хороший отлив, поэтому особенно хорошо их ловить. Ого, вся рука в крабах. Периодически всем крабам нужно обновлять воду. Постоянно, чтобы она была и прохладненькая, и чистая. Потому что на солнце в старом ведрышке оно совсем нагревается, поэтому мы это вылили и вновь поменяли воду. Но вечером мы их отпускаем. Сколько бы у нас крабов ни было, мы их всех отпускаем. Пап, давай заберем какого-то из этого или и этого заберем. Куда? Ну, в номер. В номер? Ну, да. А, было даже так. Мы до ужина буквально на час забирали одного краба к себе домой. Вот такого размера. Вот такого размера. Да, а потом его Отпусти. снова отпускали в море. Так что новые успехи в ловле крабика. Новый день, новые крабы. Не боишься? Не кусаются они? Кусаются, но могут. Кусаются? Да. Да? Еще как больно. Сделали специальную дорожку для крабиков. Дети сказали, что это испытание для них. Да. Испытание А какой приз? Душевая. Душевая, да? Часть 18. Ну что, по-настоящему сложный момент, когда нужно прощаться с крабами. И вы знаете, так происходит каждый день вечером. Но с другой стороны, мы завтра уезжаем, поэтому сегодня расставание с ними особенно горькое. Артур, ну что, отпускаем их в море? Забрал бы с собой? Да? Но они же не смогут выжить ни одного дня даже без морской воды. Перевести их никак не сможем. Хорошие крабики.
Ну что, пошли, отпускаем их на море. Все, пока-пока, крабики. Спасибо, что играли сегодня с нами. Крабы отправляются в море. Все, растите большими, хорошими. Да, крабики по чуть-чуть отправляются в море. Ну что, этого жалко отдавать? Хорошенький. Это любимый сегодня. Да? У него большие синие плечи. Тяжело расставаться с крабом? Все, говори ему до свидания. Ну ладно, пока. Пока, крабик. Пока-пока, краб. Эх, уплывайте, крабы. Замечательное Красное море.